то, чтобы не слышать. Я даже не знал, что такой храп существует. Даже когда он ушел в коридор спать, мы все равно не спали. Он в коридор ушел из комнаты. В комнате вообще там это все. Я удивляюсь, как стекла от вибрации не потрескались. Ну и он понял, что нам не очень удобно с ним в комнате. Потому что нас двое, а он один. И он решил нас пожалеть, смилостивиться и пойти в коридор. И там какой-то диванчик нашел в коридоре. Но в коридоре он так храпел, мне кажется, уже вся общага не спала. А ты помолись, скажи, Дух Святой, вот у меня храп такой зверский. Можешь языки превратить. Дух Святой же все может. Может же сегодня ночью